성경을 올바로 이해하려면 세 가지 눈이 열려야 됩니다. И чтобы правильно понимать Библию, нам необходимо, чтобы у нас открылись три вида глаз. 어떤 눈이냐? 눈에 보이는 것을 잘 정확히 보는 것이 먼저 필요합니다. Какие глаза нам необходимы? Глаза, которые хорошо видят то, что видно нашим глазам. 눈에 보이는 것도 우리가 자칫 잘못하면은 착각하는 경우가 많거든요. А то, что видимо нашим глазам, бывает то, что видя это, мы заблуждаемся. 유대인들은 바로 이 부분에서는 굉장히 탁월했습니다. Иудеи именно были такими людьми. 그래서 유대인들은 눈에 보이는 부분들을 정확히 알고 이것을 해결하려고 몸부림을 쳤어요. И поэтому иудеи те люди, которые хотели хорошо видеть то, что видимо глазам, и понимать это. 대표적인 것이 이제 전쟁이죠. И самое представительное – это война. 그리고 주변의 침략입니다. И это завоевание также земель. 자, 이것을 어떻게 막아야 되나 이거에 대해서 그들은 늘 고민했죠. И они каждый раз думали, как мы можем остановить эту войну. 그래서 강한 국가를 만들어야 되겠다 이런 생각을 했고요. И они также думали, что тогда нужно создать сильное государство. 또 우리가 여러 가지 재앙을 맞으니까 성공해야 되겠다 이렇게 생각했습니다. И они также думали, у нас много бедствий, нам необходимо добиться успеха. 그리고 출세하려고 열심히 했습니다. И они очень старались, чтобы добиться. 그래서 유대인들은 세계적으로 여러 분야에서 성공을 한 사람이 많고 또 대단한 이 업적을 남긴 사람이 많습니다. И в этом мире сейчас очень много тех иудеев, которые добились успеха. 이것 때문에 성공했다고 할 수 있죠. Да, мы можем сказать, что это они добились успеха. 근데 문제는 또 이것 때문에 그들이 재앙을 당하게 됐어요. Но проблема в том, что из-за этого к ним пришли бедствия. 그래서 이스라엘의 역사를 보면 노예, 포로, 속국 이런 일들을 계속 당했던 거죠. И поэтому в истории Израиля говорится, что они всегда были в рабстве, в плену и в колонии. 눈에 보이는 것도 정확히 보는 게 중요한데 이것이 전부가 아니라는 거죠. Конечно, важно видеть то, что видимо нашим глазам, но говорится, что это не все. 눈에 안 보이는 것을 보는 것이 더 중요합니다. Потому что еще важнее видеть то, что невидимо нашим глазам. 창세기 45장 그 5절로 8절에 보면은 이런 내용이 있어요. И Бытие 45 глава с 5 по 8 стих говорится так. 요셉이라는 사람에게는 재앙이 왔어요. Пришли бедствия к человеку Иосифу. 그가 형들의 미움을 받아서 노예로 팔려가는 재앙이 왔어요. И какие бедствия, что братья его ненавидели и продали его в Египет. 자, 이것은 드러난 문제지요. И это проблема, которая видима. 만약에 이것만 보고 요셉이 그것을 해결하려고 몸을 쳤으면 많은 문제가 더 왔을 겁니다. А что если бы Иосиф, видев эти проблемы, хотел бы решить, то пришли бы еще больше проблем. 근데 요셉은 드러난 사건 이면에 하나님의 계획을 보았어요. Но Иосиф видел Божий план. 뭐라고 얘기했냐면요. Что там говорится? 당신들의 생명을 후손들의 생명을 보존하기 위해서 하나님은 나를 당신들보다 먼저 사실은 이렇게 보낸 사건이다. 이렇게 해석을 한 거예요. И в 7 стихе говорится, Бог послал меня перед вами, чтобы оставить вас на земле и сохранить вашу жизнь. 자, 이게 무슨 얘기냐면 형제들은 나중에 요셉을 만났을 때 우리가 당신을 노예로 팔은 것 때문에 그들은 괴로워했는데 요셉은 그것을 감사하다라고 얘기했다는 거예요. Почему-то, когда братья Иосифа встретились с Иосифом, они боялись, но Иосиф сказал, что он, наоборот, благодарен этому. 어떻게 그 나를 죽이려고 했던 사람을 놓고 감사가 나왔습니까? А как же он смог благодарить тех людей, которые хотели его убить? 그건 요셉이 인격이 훌륭해서가 아니에요. Не потому, что у Иосифа был хороший характер, 보이지 않는 분야를 본 겁니다. потому что он увидел то, что невидимо. 여러분, 보이지 않는 걸 보는 눈이 열려야 돼요. Вы должны открыть глаза, которые не видят. 신명기 8장 2절로 3절에도 이런 말이 있습니다. И даже в Второзаконии говорится так. 자, 이스라엘이 애굽에서 나왔는데 어디로 가냐? 광야로 갔어요. И израильский народ вышли с Египта, и куда они пошли? По пустыне. 자, 광야 40년은 고달픈 길입니다. И в течение 40 лет для них они страдали в 자, пустыне. 그때 많은 이스라엘 백성들은 광야길을 굉장히 힘들어했어요. И тогда весь народ израильский, им было очень тяжело идти по пустыне. 자, 눈에 보이는 문제니까요. Потому что это проблема, которая видима нашим 자, глазам. 여러분이 지금 인생이 광야길이다. 뭐 먹을 것도 없고 쉴 것도 여의치 않고 그러면 얼마나 고통스럽겠어요. Если у вас сейчас жизнь такая, как пустыня, насколько вам тяжело? 그런데 모세는 그 보이는 것만 보지 않았어요. Но Моисей не видел то, что только видимо глазам. 보이지 않는 이면의 것을 봤어요. Потому что Моисей увидел то, что невидимо. 이렇게 얘기를 합니다. Он сказал так. 하나님이 우리를 40년을 걷게 한 것은 우리를 낮추어
사람이 떡으로만 사는 것이 아니라 하나님의 말씀으로 사는 것을 알게 하려 하는 것이었다. Говорится, и помни весь путь, которым вел тебя Господь Бог твой по пустыне вот уже 40 лет, чтобы смирить тебя, чтобы испытать тебя. 이게 이제 모세가 발견한 거거든요. И это то, что выявил Моисей. 근데 이걸 나중에 예수님도 그 말을 갖다 인용해요. Но после Моисея Иисус тоже говорил об этом. 사람이 눈에 보이는 떡만 가지고 사는 게 아니고 하나님의 말씀으로 사는 것이다. То, что человек не живет только пищей, а живет Божьим Словом. 여러분, 눈에 보이는 떡 문제가 아니라는 거예요. Говорится, что проблема, которая сейчас у вас есть, не проблема. 정말 보이지 않는 영적인 세계에 말씀이 없는 것이 더 큰 문제라는 거예요. Потому что большая проблема в том, что нету Слова Божьего. 그래서 우리가 드러난 것만 가지고 판단하면 큰 실수를 합니다. И поэтому нам нельзя осуждать то, что только видимо глазам. 조금 내가 형편이 좋아졌다. 그럼 그게 다겠어요? Если у меня сейчас хорошее положение, разве это все? 조금 문제가 왔다. 그게 다겠습니까? Или ко мне пришли проблемы, разве это все? 사울왕은요, 자기가 지금 왕이 되고 되는 일이 잘 됐거든요. 그게 전부인 줄 알았어요. 그게 사울왕의 실패의 요인이에요. Вот царь Саул, он стал царем, добился всего, но это привело его к краху. 그래서 응답이라고 다가 아니고 문제라고 그게 전부가 아닙니다. И поэтому, что есть ответ, что есть проблема, это не все, что есть. 그 응답과 그 문제 이면에 숨겨진 더 중요한 하나님의 계획을 볼 수 있어야 돼요. И нам необходимо увидеть Божий план, который сокрыт в этих проблемах и также внутри ответов. 이렇게 눈에 안 보이는 이 부분을 몰랐기 때문에 유대인들은 성공을 해놓고도 실패하고 말았어요. И иудеи не знали то, что есть то, что невидимо глазам, поэтому они видели то, что только видимо 자, глазам. 그러면서 세 번째 눈이 열려야 돼요. И мы должны еще открыть третьи глаза. 그게 영적인 눈입니다. Это духовные глаза. 자, 이 영적인 부분을 보는 게 더 중요해요. Очень важно видеть духовными глазами. 그 중에 대표적인 것 세 가지를 우리가 꼭 알아야 돼요. И нам необходимо знать 3 пункта. 자, 이거는 영적인 눈이 열린 사람만 알아들을 수 있는 말입니다. Потому что этот пункт знает только тот человек, который понимает духовно. 본래 인간을 알아야 돼요. Нужно знать об основном человеке. 본래 인간은 어떤 인간이죠? Основной человек какой он? 창세기 1장 27절에 본래 인간은 하나님의 형상을 지닌 존재다. И Бытие 1.27 говорится, что человек был сотворен по образу Божьему. 여러분, 우리는 본래 하나님의 형상을 지녔던 존재라는 거예요. Мы те существа, которые были сотворены по образу Божьему. 자, 이것만 보면 안 돼요. И нельзя видеть только это. 또 우리에게 보이진 않지만 영적인 심각한 문제가 있다는 것도 봐야 돼요. Нам необходимо также увидеть то, что в нас есть скрытые проблемы. 그게 근본 문제입니다. И это основная проблема. 근본 문제는 그 인간이 하나님을 떠난 문제예요. Основная проблема в том, что человек отошел от Бога. 자, 하나님을 떠났다는 문제는 인간의 속성에서 가장 중요한 부분이 사라진 거예요. А проблема то, что человек отошел от Бога, человек утерял самое важное. 자, 물고기가 물을 떠난 것처럼 또 나무가 흙을 떠나면 바로 죽는 것처럼 인간이 하나님을 떠났기 때문에 인간에게 끊임없는 문제가 왔다는 거예요. Говорится, что если рыба выйдет из воды, он умрет. Поэтому, так как человек отошел от Бога, к нему приходят бесконечные проблемы. 그게 창세기 3장 1절로 6절에 기록되어 있습니다. И об этом говорится в Бытие в 3 главе с 1 по 6 стих. 인간이 사단에게 속아서 하나님을 떠났다는 거예요. Говорится, что человек был обманут сатаной и отошел от Бога. 자, 하나님을 떠난 근거가 뭐냐? И говорится, а в чем же причина? 하나님 떠난 근거는요, 하나님에 대해서 아는 게 없다는 거예요. Потому что они не знали ничего о Боге. 하나님 떠난 사람은 하나님에 대해서 관심이 없어요. Человек, который отошел от Бога, он не интересуется Богом. 인간이 영적 존재라는 것에 대해서 관심이 없어요. У него даже нет интереса в том, что человек сотворен по образу Божьему. 자, 이것이 바로 인간 불행의 근원이라는 거. Говорится, что это основная часть начала всего несчастья 세 человека. 번째 우리가 알아야 될 게 있어요. И есть 3 пункт, то, что мы должны знать. 이 근본 문제의 해답이 성경에는 기록되어 있어요. Только в Библии написано разрешение именно касаемо основной проблемы. 그것이 창세기 3장 15절에 있는 여자의 후손이라는 단어입니다. И это именно слово, которое говорится в Бытие в 3 главе, в 15 стихе, что семя женщины. 그게 바로 그리스도라는 비밀이에요. И это тайна Христа. 이 그리스도는요, 어마어마한 능력을 가지고 있는 거예요. Потому что Христос имеет наибольшую силу. 그리스도라는 것은 눈에 보이지 않는 영적 세계의 완벽한 답을 말하는 거예요. Христос — это то, что Он имеет наибольшой ответ в духовном мире. 원래 그리스도란 말은 기름 부음을 받은 자라는 뜻이거든요. И Христос обозначает то, что человек, который помазан елеем. 성경은 전통적으로
제사장, 선지자, 왕에게 기름을 부었어요. И в Библии, в традиции говорится, что елей мазали только первосвященников, пророков и царей. 그래서 왕을 세울 때 기름 부었고, 선지자를 세울 때 기름 부었고, 제사장을 세울 때 기름을 부었어요. И помазали елеем тех, которые становились царями, первосвященниками и пророками. 근데 이 세 직분은 굉장히 중요한 영적 비밀을 설명하고 있는 겁니다. И эти три основных работы нам говорят о большой тайне. 왕이라는 것은 사단으로부터 백성들을, 그러니까 원수로부터 백성을 지키는 게 왕이듯이 그리스도가 왕이라는 것은 사단으로부터 그의 백성을 지킨다라는 거예요. То, что Христос пришел истинным царем, то, что Он охраняет свой народ от сатаны. 제사장이라는 얘기는 원래 인간의 모든 백성들의 죄를 대신해서 제사를 드렸던 게 제사장이죠. 이 그리스도가 제사장이라는 것은 온 인류의 죄를 그분이 해결했다는 거예요. А то, что Христос является истинным первосвященником, обозначает то, что Он разрешил все грехи человечества. 그리스도가 선지자라고 하는 것은 그 선지자는 길을 안내하는 사람입니다. 그는 하나님 만나는 길이 된다는 거예요. А то, что Христос является истинным пророком, то, что Он путеводитель, который становится путем ко встрече с Богом. 그래서 예수님이 이렇게 얘기했어요. Поэтому Иисус сказал так. 내가 곧 길이요 진리요 생명이니 나로 말미암지 않고는 아버지 갈 자가 없다. Он сказал так. «Я есть путь истинной жизни, только через Меня приходит к Отцу». 또 예수님이 이렇게 얘기했습니다. И Иисус сказал также. 하나님의 아들이 이 땅에 온 것은 마귀의 일을 멸하려 하심이라. «И пришел Сын Божий на эту землю, чтобы сокрушить все дела дьявола». 또 성경은 이렇게 얘기합니다. В Библии также говорится так. 그리스도 안에 있는 자는 죄와 사망의 법에서 해방되는 것이다. Те, которые верят во Христа, они смертью переходят в жизнь. 이 비밀을 아는 것이 영적 비밀, 영적인 눈이 열린 겁니다. Если вы знаете эту тайну, значит, у вас открылись духовные глаза. 교회를 다니면서도 이걸 잘 몰라요. Даже люди, приходя в церковь, не знают об 또 этом. 믿는다는 단어는 아는데 뭘 믿는지를 몰라요. Они знают слово «верить», но они не знают, в кого и в чего. 예수가 그리스도라는 사실을 믿는 겁니다. Нужно верить в ту правду, то, что Иисус есть Христос. 어떤 그리스도냐? Какой Христос? 사단과 죄와 지옥의 저주를 해결하는 그리스도를 믿는 거예요. Верить в Христа, который разрешил все власти ада, сатаны и разрешил все грехи. 성경은 이렇게 얘기합니다. Библия говорит нам так. 예수를 그리스도로 믿는 순간 하나님의 자녀가 되는 것이다. С того момента, когда вы верите в Иисуса Христа, вы становитесь чадом Божьим. 믿는 순간 생명을 얻게 되는 것이다. И с момента, когда вы верите, получаете новую жизнь. 믿는 순간 구원에 이르는 것이다. И с момента, когда вы верите, вы получаете спасение. 이 비밀이 성경에만 기록되어 있어요. Эта тайна только написана в Библии. 근데 이 성경 말씀을 읽으면 다 알아야 되는데 그렇지 않습니다. Но если мы читаем Библию, нам разве надо все знать? Это не так. 마태복음 13장 11절로 17절에 보면요. 이 말씀을 알아듣는 자가 있고 이 말씀이 허락되지 않는 자가 있다. От Матфея 13 глава с 1 по 17 говорится, что есть те, которые понимают, есть, которые не понимают это. 그래서 에베소 2장 8절에 보면요. 하나님의 은혜가 임한 자만 이 말씀을 믿게 된다 이렇게 나와요. И поэтому от Ефесянам говорится, верят только те, которые получают благодать. 오늘 인생 문제가 뭐며 그 해답이 무엇인지 믿어지는 은혜가 임하기를 주의 이름으로 축원합니다. Именем Господа желаю, чтобы сегодня восстало днем, чтобы вы выявили ответ своей жизни. 사실 저는 여러분에게 믿게 만들 수는 없어요. По правде, я не могу заставить вас поверить. 그렇죠. 이 영적 사실을 어떻게 제가 믿게 만들겠어요? Как я могу заставить поверить в духовную правду? 전 성경에 있는 내용을 안내를 해주는 겁니다. Я просто веду вас по Библии. 믿는 것은 하나님의 은혜를 임해야 돼요. А то, что верить, у вас должна снизойти Божья благодать. 제가 전도해 보면요, 이분은 좀 믿을 것 같아. 그래가지고 열심히 최선을 다해 설명했는데 안 믿어진다고 그래요. И когда я проповедую, мне кажется, этот человек поверит, я очень стараюсь ему говорю о Боге, но он 이건 не 내가 верит. 노력해서 되는 게 아니구나. 그거 알게 되고요. И я понял то, что стараниями невозможно 어떤 поверить. 경우는 이렇게 해가지고 이분이 알아들을까 하고 대충 했는데 이분이 참 믿어진다는 거예요. 너무 감사하다는 거예요. 그래서 이건 하나님의 은혜구나 이런 생각이 듭니다. И в какой-то степени видя одного человека, я говорю, поверит ли он, но на самом деле он получает Божью благодать и начинает верить. 자, 그렇다면 우리가 말씀이 깨달아지는 것도 은혜가 임해야 됩니다. И поэтому, чтобы мы понимали Божье Слово, мы должны получить сначала благодать. 자, 오늘 말씀은 어떤 뜻일까요? И что же сегодня Слово обозначает? 자, 오늘 말씀은 잘 이해를 해야 됩니다. Вы должны сегодня правильно понять местописание кафедральное. 오늘 본문 말씀을 오해하는 사람들이 굉장히 많아요. Потому что сегодняшнее местописание очень много людей, которые неправильно понимают. 자, 어떤 분이 이렇게 설명하더라고요. Какой-то человек говорит так. 모든 권세는 하나님께 왔기 때문에 거기에
거스르지 말라 이 말을 인용해 가지고요. 무조건 모든 지도자에게 순종하라. 이렇게 이걸 인용하더라고요. Есть человек, который говорит, всякая душа да будет покорна высшим властям. Они думают, что нужно нам покоряться каким-то царям. 근데 이 말씀 전체를 읽어보세요. 그런 의미는 아닙니다. Но прочитайте хорошо, это не такое обозначение. 이 땅의 모든 권세도 하나님의 주권 속에 있는 것이다라는 걸 얘기하는 거예요. Говорится, что всякая власть, которая сейчас в этом миру, все под Божьим руководством находится. 그래서 모든 지도자들도 결국 하나님의 계획 속에 움직이는 거라는 거예요. И поэтому все руководители этого мира, они находятся под Божьим планом. 자, 심지어 로마서 9장 17절로 18절에는 이런 말씀도 있어요. И от Римлянам 9 глава 17 по 18 стих говорится так. 그 악한 왕 바로도 하나님은 하나님의 계획을 이루려고 완악하게 만들어서 사용한 것이다. Говорится, что даже Бог использовал фараона. 그러니까 이 지도자도 결국은 하나님의 주권 속에 있는 거예요. Потому что руководитель тоже находится в Божьем абсолютном суверенитете. 그가 막 이걸 하든 저걸 하든 하나님의 계획을 이루는데 사용된다는 거예요. Какой бы он ни был человеком, Бог его использует по своему плану. 이제 선하게 이용되는 경우도 있고 악하게 이용되는 경우도 있겠죠. А бывает, будет использован добрыми путями, бывает злыми путями. 그래서 오늘 3절에 뭐라고 얘기합니까? И что сегодня в 3 стихе говорится? 다스리는 자들은 악한 일에 쓰임 받지 않도록 두려워하라 이렇게 나와요. Говорится, ибо начальствующие страшны не для добрых дел, но для злых. 선한 일, 하나님의 일에 쓰임 받을 수 있도록 하기를 원하라 이렇게 나와요. А нужно так, чтобы они делали добро. 뭐 하나님 앞에 귀하게 쓰임 받는 지도자도 있지만 악하게 쓰임 받는 사람들이 있으니까. Есть те руководители, которые хорошо стоят перед Богом, а есть те, которые делают злые дела. 그래서 궁극적으로 4절에 그 답이 나옵니다. И в 4 стихе нам говорится 그래서 об 뭐 ответе. 하라는 얘기죠? И что нам говорится 하나님의 делать? 사역자가 되라는 얘기예요. Нужно стать Божьим служителем. 다시 말하면 세상을 살리는 일에 쓰임 받는 지도자가 되라. Другими словами, стань руководителем, который будет руководить и спасать этот мир. 자, 그렇다면 이 말씀은 무슨 의미가 있습니까, 우리에게? И если так, для нас что это обозначает? 이 땅의 지도자들이 하나님께 정말 바르게 쓰임 받을 수 있도록 생명 살리는 데 쓰임 받는 지도자가 될 수 있도록 우리는 그들을 위해서 기도해야 된다는 거예요. Наша роль в том, что мы должны молиться за тех руководителей в этом миру находятся. 왜 지도자를 세우는 게 그렇게 중요합니까? Почему очень важно поставить одного руководителя? 그 영향력 때문에 그래요. Потому что важное влияние. 지도자 하나가 악해지면 그로 인해 받는 핍박, 고난이 너무 크기 때문에 Если один руководитель, он злой, то все будут вокруг страдать. 지도자 하나가 바르게 쓰면 그 또 영향력이 굉장히 큽니다. А если встанет правильный руководитель, то он даст хорошее влияние. 왜냐하면 에베소서 6장 12절에 그 이유가 나와요. Почему? Потому что от Ефесянам 6 глава, в 12 стихе говорится об этой причине. 사단은 세상의 권력자와 지도자들을 잡고 흔든다는 거예요. Говорится, что потому что наше брань не против крови плоти, но против начальств, против власти. 어차피 사단도 그 영향력이 큰 사람을 붙잡고 흔들려고 하겠어요? 영향력 없는 사람을 영향을 주려고 하겠어요? Кому будет больше всего сатана мешать? Руководителю, который имеет большое влияние, или простому человеку? 사단도요. 계산해 보면 영향력 있는 사람을 사로잡았을 때 오는 결과가 훨씬 낫거든요. А сатана тоже атакует очень влиятельных людей. 자, 그렇다면 우리는 다시 한번 이 세상을 잘 봐야 돼요. И если так, мы должны хорошо увидеть этот мир. 지금도 사단은 세상을 장악하고 활동하고 있습니다. И именно сейчас, на данный момент, сатана захватил этот мир и бодрствует. 그래서 이 땅에 재앙이 멈춰지지 않는 거예요. И поэтому в этом миру не останавливаются бедствия и войны. 마태복음 24장 3절로 14절에 보면 이렇게 나와 있어요. От Матфея 24 глава, с 3 по 14 стих говорится так. 미혹하는 자가 가득할 것이고 난리가 날 것이고 나라끼리 대적하고 기근과 지진과 곳곳에 재난이 일어날 것이다. Иисус сказал так: не останется здесь камня на камне, все будет разрушено, и будут войны и бедствия. 성경은 사단을 공중권세 잡은 자라고 표현합니다. И Библия говорит, что сатана ослепил этот мир. 그래서 우리가요, 이 세상의 시대의 문제를 놓고 기도해야 되는 거예요. И поэтому, смотря на эпохальную эту проблему, нам необходимо молиться. 보통 신앙인들이 자기 문제만 가지고 늘 기도할 때가 많아요. Верующие в основном молятся только о своей проблеме. 시대에 무관심하다니까요. У них нет интереса эпохи. 이게 문제인 겁니다. И это проблема. 성경에 보면 한나라는 여자가 나와요. В Библии говорится о женщине Анна. 이 한나는 자기가 아들이 없음으로 겪는 여러 가지 어려움이 있었어요. У Анны была такая проблема, то, что она не имела сына. 이제 그것 때문에 그는 굉장히 힘들어했어요. И из-за этого ей было очень тяжело. 그러니까 한나의 관심은 오로지 나의
개인적으로 겪는 그 문제를 좀 어떻게 해결해 볼까? 거기에 집중하고 살았어요. Анна, она жила той жизнью, интересовалась только той жизнью, чтобы зачать сына. 그러던 어느 날 이 한나가 눈이 열린 거예요. Но в один день она открыла глаза. 내가 내 가정 하나 잘 지킨들 한 나라가 이 시대가 재앙으로 떨어지면 나 개인의 삶은 완전히 아무 의미가 없는 거예요. Если даже я сохраню свою семью, но бедствие в этом эпохе не остановит, то какая разница будет? 그때 한나 눈에 뜬 게 뭐냐면 이 시대의 진정한 영적 지도자, 올바른 지도자가 필요하구나. 그거 놓고 기도하기 시작합니다. Тогда она начала молиться о том, что в этом мире необходимо правильный духовный руководитель. 그래서 잡은 기도 제목이 나실인이라는 제목을 잡고. И у нее была тема молитвы, это Назарей. 그래서 그때부터 한나가요 기도가 바뀐 거예요. И с того момента ее молитва поменялась. 하나님 내 개인의 문제 놓고 저는 이제 기도 안 하겠습니다. Она сказала: Бог, я теперь не буду молиться о своей личной 이 проблеме. 시대 이 민족의 문제를 놓고 제가 기도하겠습니다. Я буду молиться о проблеме этого мира, этой эпохи. 저에게 나실인을 이룰 수 있는 지도, 영적 지도자를 보내주옵소서. Дай мне, Бог, того духовного руководителя, который будет вести народ. 그래서 탄생한 자녀가 사무엘입니다. И после этого родился Самуил. 성경에서 뭐라고 얘기하죠? И что говорится в Библии? 사무엘이 있는 동안에는 이스라엘에 전쟁이 없었다. Пока жил Самуил, в Израиле не было войн. 지도자 하나를 제대로 기도해서 응답받으니까 그 나라의 재앙을 막아는 거예요. И она молилась правильной молитвой, поэтому они смогли остановить бедствие мира. 오늘 이 자리에 우리 우크라이나에서 우리 렘넌트들 또 우리 성도님들이 왔어요. И сегодня тоже в зале присутствуют ремнанты с Украины и верующие, тоже 우크라이나에서 русскоязычные. 잘 살던 사람들이 온 거예요. Пришли те люди, которые в своей стране жили хорошо, 전쟁 때문에. но из-за войны. 지난번 우리 아는 제 목사님이 조지아에 사역하러 갔는데요. И на прошлой неделе один пастор поехал в Грузию на миссионерство. 거기에도 우크라이나 분들이 많이 있더라는 거예요. И он сказал то, что в Украине тоже очень много, в Грузии тоже очень много беженцев из 어떻게 여기에 Украины. 있나 해서 그분 사정을 들어보니까 충격적인 거예요. И он послушал их рассказ и получил шок. 우크라이나에 있을 때 굉장히 여유가 있고 잘 살던 분들이 조지아에로 여행을 간 거예요. И те люди, которые хорошо жили в Украине, они просто как туристы поехали в Грузию. 근데 여행 간 그때 전쟁이 일어나서 돌아가질 못한 거예요. Но когда они уехали туда туристами, началась война, и они не смогли вернуться. 우크라이나에 있던 집들은 대부분 파괴되고요. И получается, их все дома в Украине тоже разрушились. 그러니까 이 삶이 어느 날 갑자기 다 무너져. И в один день их жизнь, получается, разрушилась. 여러분 개인의 삶도 물론 중요합니다. Конечно, личная жизнь тоже важна. 그러나 시대의 문제를 보지 않으면 안 돼요. Но нельзя нам не видеть проблему этой эпохи. 우리가 바로 이 눈 떠야 할 줄 믿습니다. И я верю в то, что мы откроем эти глаза. 그렇지 않으면 어느 날 다가올 재앙 앞에 우리 개인의 삶은 굉장히 무기력하게 넘어지고 말아요. А если не так, то в будущем, когда будут приходить проблемы, мы тоже разрушимся. 그래서 시대를 봐라. И поэтому посмотрите на эту эпоху. 주님은 우리한테 얘기합니다. 지금 이 시대가 재난의 시대라는 거예요. Господь нам говорит, сейчас эпоха бедствия. 난리와 난리가 나라와 나라끼리 싸움이 계속 이루어지는 재앙의 시대라는 거예요. Эпоха тех бедствий, что без конца происходят войны. 그래서 하나님이 우리에게 미션을 주시는 И 겁니다. поэтому Господь нам дал такую миссию. 창세기 12장 2절로 3절에 보면 하나님은 아브라함에게 이런 말씀을 줘요. И в Бытие 12 главе Господь дал Аврааму такую миссию. 네가 복의 근원이다. Ты являешься источником благословения. 너로 말미암아 모든 족속이 복을 받게 할 것이다. Через тебя многие народы получат спасение. 왜 하나님은 아브라함에게 그냥 너 하나 잘 먹고 잘 살아라 이러지 왜 이런 말을 안 하셨을까요? Почему Бог не сказал лично Аврааму, что только ты живи хорошо? 하나님의 관심은 전 세계에 있습니다. Потому что Божий интерес находится во всем мире. 오늘 여러분들이 이 시대를 놓고 우리가 무엇을 기도해야 할 건지 기도 제목을 잡는 날이 되길 주의 이름으로 축원합니다. Именем Господа желаю, чтобы вы сегодня хватились за правильную тему молитву. 지금 우리는 선교 현장 나라 한 나라를 모두 기도해야 돼요. И мы сейчас должны молиться о тех странах, которые мы сейчас 지금 миссионерствуем. 미얀마도 지금 상당히 심각합니다. И в Мьянме тоже сейчас очень опасно. 지금 미얀마에 우리 선교사님 가서 그 복음 전하고 있는 목사님 계시잖아요. И в Мьянме же сейчас находится пастор, который проповедует там. 또 우리가 선교하고 있는 а르메니아도. И также есть Армения, которой мы миссионерствуем. 사실 저 블라디보스토크도 마찬가지 러시아도요. И Владивосток также в России. 많은 젊은이들이 전쟁에 가고 있는 거예요. Многие сейчас молодые люди, они уходят на поле войны. 그리고 우리 저기 우크라이나 우리 기도하는 겁니다. И также мы молимся всегда за Украину. 모든 우리 선교하는 필리핀부터 모든 나라 우리가 기도해야 할 이유가 있는 겁니다. И что Филиппины, которые мы миссионируем, у нас есть причина, почему мы должны молиться за эти 그래서 страны. 마태복음 28장 18절로 20절에 예수님이 이렇게 말해요. И поэтому от Матфея 28 глава, с 18 по 20 стих, 너희는 Иисус 가서 сказал так. 모든 민족으로 제자를 삼으라. Итак, идите и научите все народы.
예수님 제자들이 갈릴리에서요 고기 잡던 사람들이에요. Ученики Иисуса, те люди, которые в Галилее, они рыбачили. 쉽게 말하면 자기 앞가름도 하기 어려울 만큼 형편이 그렇게 여유 있는 사람들이 아니에요. Другими словами, были настолько бедны, что были заняты тем, что зарабатывали 어쩌면 на 지금 себя. 여기에 계신 여러분보다도 삶이 더 힘든 분들이 있을 겁니다. Наверное, у вас тоже были такие тяжелые 그런데 времена. 예수님은 그들의 형편이 중요한 게 아니에요. 그들에게 더 근원적인 문제의 미션을 준 거예요. Но для Иисуса не было важно их положение, которое видимо. 너로 말미암아 복을 받게 하라. Иисус сказал, что через себя получи благословение. 모든 민족으로 가서 제자를 삼아라. Итак, идите и научите все народы, 아버지와 아들과 성령의 이름으로 그들을 세례를 줘라. крестя их во имя Отца и Сына Святого Духа. 이게 무슨 얘기입니까? А о чем это говорится? 그 현장을 살리라는 거예요. Говорится, что нужно оживотворять места действия. 그래서 사단은요, 우리들을 자꾸 이런 데 관심 갖지 않도록 자꾸 유혹합니다. И поэтому сатана нас всегда искушает, чтобы мы не имели интереса. 우리도 모르게 자꾸 그냥 내 문제가 굉장히 커 보이게 생각하는 거예요. Для нас тоже кажется, что моя проблема самая большая. 여러분, 내가 무엇을 먹고 마시고 입을까? 여기에 기도하기 시작하면요, 끝도 없어요. Если вы будете молиться только о плотском, о материальном, то нету конца. 차라리 눈을 들어 세상을 보기 바랍니다. Я желаю, что лучше откройте глаза и посмотрите на этот мир. 그러면요, 하나님이 나에게 주신 축복이 얼마나 크고 내가 할 일이 얼마나 어마어마한지를 알게 될 거예요. И тогда вы осознаете то, что Бог мне дал самое большое благословение, и я должен делать еще большие дела. 이 눈이 안 열리면은 지금 내가 겪고 있는 그 문제만 보이고 굉장히 커 보여요. А если мы не откроем эти глаза, то для нас проблема, которая сейчас есть, будет самая большая. 오늘 그의 나라와 그의 의를 구하는 믿음의 방향이 세워지는 날이 되길 축원합니다. Я желаю вам, чтобы сегодня вы поставили правильную веру. 우울하다, 뭐 고독하다, 외롭다. 영적으로 말하면 사치스러운 얘기예요. И что вам грустно, вам печально, в духовном плане у вас нету, получается, сил. 여러분, 그 안에서 하나님의 계획을 발견할 수 있길 바랍니다. Я желаю, чтобы внутри этих проблем вы смогли выявлять Божий план. 여러분이 갖고 있는 문제가 뭐 작다 이런 말은 아니지만 여러분이 받은 축복이 거기에 매여서 평생 살다 갈 사람이 아니라니까요. Я не говорю, что ваша проблема маленькая, я говорю, что не теряйте то благословение, которое вы получили из-за 왜 этого. 자기 자신의 수준을 자꾸 낮춰가지고 하향 평준화를 시킵니까? Почему вы всегда опускаете себя? 매일 고민하는 게 10년 전이나 지금이나 다를 바가 없으면 되겠습니까? Мы всегда переживаем о том, что 10 лет назад переживали, что сейчас переживаем об одном и том 달라져야 же. 돼요. Нужно измениться, 하나님은 우리를 기대하고 있습니다. потому что Бог ожидает от нас. 어느 날 돌이켜보면 이럴 거예요. 내가 고민했던 문제 이거 문제도 아니었는데 이렇게 돼야 됩니다. Вы должны думать так, что зачем я переживал из-за этой проблемы? 여러분, 한나처럼 내 문제만 가지고 평생 살겠습니까? Вы будете жить как Анна, получается, в начале. 시대를 보면서 나시대의 언약을 잡을 겁니까? Но ли вы ухватитесь, как она, за завет Назарея? 한나는 평범한 그냥 한 여자에 불과한 거예요. Анна – это просто простая женщина. 그러나 그의 기도 하나가 바뀜으로 그의 미래, 그 민족의 미래가 바뀌었다니까. Но из-за ее правильной молитвы один народ, один мир спасся. 오늘 이 눈이 열리는 날이 되길 주로 И 축원합니다. меня Господа желаю, чтобы сегодня у вас открылись эти глаза. 자, 그래서 우리가 권세자를 살리자는 거예요. Поэтому говорится, давайте будем спасать тех, которые у власти. 앞에서도 말했지만요. 사단은 지도자들을 붙잡고 있거든요. Как я ранее говорил, что сатана сейчас захватил руководителей. 그 성경에 보면은 출애굽기 1장 8절에도 요셉을 모르는 새 왕이 일어나면서 이스라엘의 재앙이 덮쳐버린 거예요. И Бытие, Исход 1.8 говорится, что пришел царь, который не знал Иосифа. 사무엘상 19장 9절에도요. 악령이 사울을 사로잡으면서 재앙이 임했어요. И также в первой книге Царства говорится, что царь Саул стал одержим бесами. 열왕기상 12장 13절에도요. 르호보암이 포악하게 바뀌면서 이스라엘이 분단돼 버려요. И поэтому в третьем книга Царств, 12 глава, в 13 стихе тоже говорится так. 열왕기상 18장 13절에 보면 아합과 이세벨이 사단에게 잡히면서 그 나라의 재앙을 갖다 줍니다. И даже в 4 книге Царств, 21:16 говорится, что цари были захвачены злыми духами. 자, 그래서 오늘 우리가 이 시대의 영적 지도자들을 놓고 기도해야 됩니다. И сегодня мы должны молиться о тех руководителях, которые в этом миру. 그리고 이 시대의 권력자들을 위해서 여러분 기도해야 돼요. И также молиться о духовном руководителе, и также о мирских. 사단이 그들을 잡지 못하도록. Чтобы сатана не смог захватить их. 자, 그러면서 우리가 해야 될 언약이 있어요. И есть завет, который мы должны выполнить. 우리 후대들을
영적 지도자로 세우는데 기도해야 됩니다. Мы должны молиться о том, чтобы наше поколение потомков поставить 그 우리는 자꾸 руководителями. 오해를 해요. Мы всегда неправильно понимаем. 내가 공부도 잘하고 재능도 좋고 그래야 되지 않겠냐? 그렇지 않습니다. Он же должен хорошо учиться, хороший иметь талант. Это не так. 문제는 그 아이에게 언약이 들어가는 게 중요한 거예요. Очень важно тоже, чтобы в этого ребенка вошел правильный завет. 여러분 세상의 지도자들이 꼭 공부를 잘한 사람이 됐든가요? 안 그래요. Люди, которые сейчас у власти, они разве когда-то хорошо учились? Это не так. 언약 가진 사람이 그 길로 가는 거예요. А человек, который имеет завет, он идет по этому пути. 그래서 우리 후대들에게 언약을 심어주는 일을 해야 됩니다. И поэтому нам, нашим поколениям, потомкам нужно, чтобы в них 하나님이 вошел завет, 너를 기대한다고요. что Бог ожидает от тебя. 너는 앞으로 너 자신을 위해 사는 게 아니라 시대와 민족과 세계를 위해 살아야 된다고 자꾸 알려줘야 돼요. Нам нужно без конца им говорить, что ты не должен жить только ради себя, а чтобы оживотворять всех людей. 그 언약을 잡은 자 하나가 세워지면 시대가 바뀝니다. Если один человек выйдет, который хватится за этот завет, то эпоха поменяется. 여러분 왕을 살리면 나라와 시대가 살아난다니까요. Я еще раз говорю то, что если спаси одного царя, то будет жить одно государство, один народ. 에스라서 1장 1절로 4절에 이런 말씀이 있습니다. И Эзра говорится так. 이거는 페르시아 왕 고레스가 한 고백이에요. И это царь из Персии, который исповедовался так. 여러분 고레스라는 사람은 하나님을 믿는 나라의 왕이 아니라니까요. И царь Кир, он не тот, который верил в Бога, 근데 그가 이런 고백을 합니다. но он исповедовался так. 바사 왕 고레스는 말하노라. 하늘의 하나님 여호와께서 세상 모든 나라를 내게 주셨고 나에게 명령하사 유다 예루살렘의 성전을 건축하게 하라 하셨느니라. 이렇게. И Эзра 1 глава говорится так, с 1 по 4 стих. 이 사람이 누구냐면요. 이스라엘 백성을 포로로 끌려가가지고 이스라엘이 70년간 노예로 있다가 고레스 왕이 임금이 등장하면서 이 사람이 다 이스라엘 백성을 다시 귀환시키는 왕이에요. И это царь Кир, тот человек, который израильтяне после 70 лет рабства, он их всех, получается, отпустил на свободу. 근데 사람들은 이렇게 생각합니다. 고레스라는 이방 왕이 왜 어느 날 갑자기 이스라엘 백성을 보냈을까? 거기에 대한 의문이 있거든요. И израильский народ, они задумываются, почему же царь Кир пришел царствовать и отпустил нас? 근데 성경에는 이유가 설명되어 있어요. Но в Библии говорится об этой причине. 다니엘서 1장 21절에 보면요. 다니엘이 고레스 왕 때까지 있었습니다. И Даниила 1 глава, 21 стих говорится, что Даниил жил даже до самого царя Кира. 다니엘이 섬겼던 왕들이요. 느부갓네살, 벨사살, 다리오 그리고 고레스 왕까지 4명의 왕을 섬긴 사람이 다니엘이에요. Даниил тот человек, который прожил эпоху 4 царей. 근데 다니엘이 고레스 왕하고 3년을 같이 있었어요. Но Даниил пребывал вместе с царем Киром в течение 3 лет. 그리고 다니엘은 88세에 죽습니다. И Даниил умер, 그러니까 когда ему 그 было 88 노년 лет. 말년에 고레스라는 젊은 왕을 잠깐 만났었어요. И получается, в молодости он встретил молодого царя Кира. 근데 다니엘서 6장 28절에 이렇게 기록되어 있어요. Но также Даниила 6 глава 28 стихе говорится так. 이 다니엘이 다리오 왕 시대와 바사 사람 고레스 왕의 시대에 형통하였더라. И говорится, что пока Даниил был, вокруг него тоже было покой и мир. 다니엘이 고레스 왕에게 영적인 영향을 미친 거예요. Потому что Даниил, он духовно влиял на царя Кира. 고레스 왕을 그 잠깐 만나는 기간 그를 살린 거예요. И даже если было короткое время с царем Киром, но он спас его. 그래서 고레스 왕이요 다니엘을 만나서 들은 메시지를 통해서 이스라엘 백성을 해방해야 되겠구나 이런 생각이 들은 거예요. И поэтому у царя Кира поменялись мысли после слов Даниила, и он отпустил народ 지도자 Израиля. 하나를 잠깐 영향을 준 것이 이렇게 엄청난 결과가 나옵니다. Получается, дали маленькое влияние царю, и он смог поменять все. 여러분 우리가 사무엘 같은 지도자를 세우는 것도 어마어마하고 또 이런 지도자들을 영향을 미치는 것도 굉장한 겁니다. Нам очень важно поставить такого же руководителя, как Самуил. 왜 우리 랩런트들이 열심히 공부해야 됩니까? Почему наши ремнанты молодые должны хорошо учиться? 여러분 자신이 성공을 위해서 하는 거라면 하나님이 기뻐하지 않을 겁니다. И не ради того, чтобы ради себя, только Бог не будет 그러나 радоваться. 성공자들을 바꾸기 위해서 내가 성공해야 된다면 하나님 기뻐할 거예요. Но Бог будет радоваться, если вы уходите за такой завет, что я буду оживотворять людей, которые добились успеха. 우리는 성공이 목적이 아니에요. Наша цель не добиться успеха. 성공자들을 살리기 위해 성공이 필요한 겁니다. Нам нужно добиться успеха ради того, чтобы оживотворять тех, которые находятся на этом месте. 다니엘이
성공하기 위해 산 사람이 아니에요. Даниил не жил ради какого-то успеха. 그 시대의 왕들을 변화시키기 위해서 그 자리에 있었던 거예요. Он был на этом месте, чтобы оживотворять царей. 여러분, 이러한 비밀을 붙잡고 응답받기를 주의 이름으로 축원합니다. Именем Господа желаю, чтобы вы сегодня осознали эту тайну и хватили за эту тайну. 그래서 우리 렘넌트를 언제 딱 잡으세요. И ремнанты, хватите за это завет. 내가 성공자가 되어 성공자들을 살릴 것이다. Я добьюсь успеха ради того, чтобы оживотворять тех людей, которые уже находятся на месте успеха. 우리 부모님들은 기억하십시오. И наши родители, запомните, 우리 자녀를 영적 지도자로 세울 것이다. что я поставлю своего ребенка духовным руководителем. 자, 말씀을 맺습니다. Дам заключение. 자, 결론. 이사야서 60장 1절 5절을 우리는 자세히 살펴볼 필요가 있어요. И в заключение скажу от Исаия 60 глава с 1 по 5 стих. 자, 우리는 어떻게 이 시대에 많은 사람들, 영향력 있는 사람을 바꿀 수 있을까? 이게 질문할 수 있겠죠. Мы можем задаться вопросом, если так, как же мы поменяем тех людей, которые сейчас у власти? 여러분, 무엇으로 이 시대의 지도자들을 바꿀 수 있을 거라고 생각하십니까? Как вы думаете, чем же можно изменить руководителей? 탁월한 실력이겠습니까? Нужно иметь какой-то важный талант 근데 그렇지 хороший. 않아요. Но это не так. 여러분, 우리가 알고 있듯이 다니엘이 느부갓네살 왕을 만나서 영향을 줬던 것은 그 왕이 꿈을 해석하지 못하는 걸 해석해 준 것으로 된 거예요. То, что Даниил смог передать слово одному царю, потому что он не смог перевести свой сон, это царь. 벨사살 왕을 영향을 준 거는요. 그가 벽에 글씨가 새겨지는 걸 해석을 못할 때 그걸 해석해 줌으로써 인해서 영향을 줬어요. И Даниил также дал влияние одному царю, потому что этот царь не смог перевести те слова, которые были на стене. 요셉이 바로 왕을 영향을 줬던 것도 이 바로가 늘 시달리고 있던 문제에 답을 줬기 때문에 그래요. Почему Иосиф смог встретиться с царем фараона? Потому что фараон не смог правильно увидеть свои сны. 답을 가지면 영향을 줄 수 있습니다. Если человек имеет ответ, он может дать влияние. 그러니까 공부를 잘한다고 답을 갖습니까? 그렇지 않습니다. Если вы хорошо учитесь, вы имеете какой-то ответ, это не так. 이사야 60장 1절에 이런 말씀이 있어요. Это Исаия 60 глава в первом стихе 일어나 говорится так. 빛을 발하라. Восстань, светись. 여러분, 일어나 빛을 발하래요. Говорится, что восстань, светись. 빛은 내가 만드는 게 아닙니다. Какой-то этот свет я не делаю. 우리가 빛을 만들 수 없어요. Мы не можем сделать какой-то свет. 요한복음 8장 12절에 이런 말씀이 있습니다. От Иоанна говорится так, 8:12. 예수께서 또 말씀하여 이르시되 나는 세상의 빛이니 나를 따르는 자는 어둠에 다니지 아니하고 생명의 빛을 얻으리라. Иисус говорит: «Я свет миру. Кто последует за мной, тот не будет ходить во тьме, но будет иметь свет жизни». 그리스도가 빛입니다. Христос является светом. 그 예수님이 그래서 난 세상의 빛이다. Поэтому Иисус говорит: «Я являюсь светом этого мира». 그리스도를 누리고 그리스도를 전하는 자가 빛을 전하는 거예요. Человек, который наслаждается Христом и передает о нем, он и, получается, имеет свет. 복음은 세상의 모든 어둠을 몰아낼 수 있는 비밀입니다. Потому что Евангелие – это большая тайна, которая может убрать всякую тьму. 여러분 착각하지 마세요. И не заблуждайтесь. 가끔 이렇게 질문할 때가 있어요. Бывает то, что задаемся таким вопросом. 우리 현장에 뭐 이런 문제가 있고 저런 문제가 이걸 어떻게 할까? 답은 하나예요. Вот на моем месте есть такая проблема, но есть один только ответ. 그 현장에 복음이 증거돼야 돼요. На это место действия нужно, чтобы была благая весть. 그럼 이럽니다 또. Но говорят еще так. 여긴 복음 듣는 사람이 없는데 어떡할까요? 상관없어요. Но нету тут людей, которые будут слушать об Евангелии, нету разницы. 얘기했잖아요. 복음을 받아들여서 그리스도의 제자가 되고 성도가 되는 건 하나님의 영역입니다. Я же говорил, потому что человек даже если слушает Евангелие, нужно, чтобы Божья благодать на него снизошло, чтобы он имел веру. 전하는 건 우리의 영역이에요. А наша роль – это просто передать. 역사는 하나님이 알아서 합니다. А действие делает Бог. 복음은 생명이거든요. Потому что благая весть Евангелия – это жизнь. 복음은 겨자씨 같은 거예요. Евангелие – это как маленькое семя 복음은 누룩 같은 거예요. и как дрожь. 복음이 증거되면 처음엔 표시가 안 나요. Когда мы говорим, проповедуем об Евангелии, вначале нету никакого... 아무런 변화가 없어 보여요. И вроде бы кажется, что нет изменения. 기다려봐야 돼요. Нужно подождать. 시간이 가고 Время пройдет, 상황이 바뀌면 и ситуация поменяется. 그 말씀은 역사하기 시작합니다. И это слово начинает действовать. 그러면 어느 날 보면요. 조용히 흑암이 꺾여요. И в один день, скажем, днем силы тьмы начинают 여러분이 한번 сокрушаться. 복음을 실제로 그리스도를 정말 신실하게 한번 믿고 누려보세요. Попробуйте по правде поверить и наслаждаться. 어느 날 여러분이 깜짝 놀랄 겁니다. И в один день вы 아니, удивитесь. 우리 가정, 우리 직장, 내 있는 현장이 그렇게 문제도 많고 완말 고민도 많고 근심거리만 어느 날 보면
편안해진다는 걸 알게 될 거예요. В моей семье, на моей работе очень много проблем и переживаний, но в один день, если вы будете наслаждаться, вы поймете. 그게요, 내가 하는 게 아닙니다. Это не я делаю. 마치 겨자씨가 점점점 커서 큰 나무가 되고 누룩이 점점점 번지듯이 하나님이 생명을 가지고 역사에 가는 거예요. Как маленькое семя со временем становится большим деревом и дает большой плод, так же и Божье Слово со временем начинает действовать. 그래서 여러분 일어나 빛을 발하면 돼요. И поэтому вы можете восстать и светить. 복음 전하세요. Проповедуйте. 안 들어도 상관없습니다. Нет разницы, если они не будут даже вас слушать. 화내도 상관없어요. И нет разницы, если они будут злиться на вас. 여러분 스데반이 복음 전했어요. Стефан проповедовал. 그 자리에 있던 사도 바울은 그걸 놓고 증오했어요. Апостол Павел, который там находился, он обвинял его. 그리고 스데반을 죽이는데 자기가 같이 동의했어요. И когда люди избивали камнем Стефана, убивали, 저 Павел 복음 тоже 전하는 저 бросал. 인간 그냥 놔두면 안 된다 한 게 저기 바울이었어요. Павел был тот человек, который тоже хотел убить 그때 Стефана. 사람들은 바울이 전혀 변하지 않을 거라고 생각했어요. Тогда люди думали, что Павел не 그게 поменяется. 우리의 착각입니다. Это наше заблуждение. 사도 바울이 다메섹으로 가다가 뒤집어져 버렸어요. И апостол Павел, идя в Дамаск, все поменялось. 그때 들어간 말씀이 그때 역사가 시작된 거예요. Слово, которое тогда в него зашло на этом месте, только тогда начало 이걸 действовать. 어떻게 알겠습니까? Как вы знаете? 이건 하나님만 아시는 거예요. Только Бог знает об этом. 여러분 보이지 않는 세계를 믿으시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы верили в тот мир, который не видим нашим глазам. 당장 눈에 보인 결과만 보고 우리는 안 돼요. 왜 그런 불신앙을 합니까? Почему у вас такое неверие, видя какие-то видимые проблемы, 안 되는 게 страдать? 아니고 지금 되어가고 있는 중이에요. А не то, что не получается, сейчас время, когда все налаживается. 일어나 빛을 발하는 여러분 되길 주의 이름으로 축원합니다. Я желаю, чтобы вы ухватили за это слово «Восстань, светись». 그때 이사야서 60장 3절에 응답이 옵니다. И также вам придет ответ в 3 стихе Исаия. 왕들은 네 광명으로 나오리라. «И придут народу к свету твоему». 이게 영향력입니다. И это есть влияние. 왕들이 그 복음 앞에 굴복한다는 거예요. Говорится, что придут цари к свету твоему. 왕들이 그 복음을 필요로 한다는 거예요. Потому что для царей необходим этот свет. 에스라서 1장 3절에 보면 고레스 왕이 이렇게 고백합니다. И Эзра 1.3 говорит, один царь исповедовался так. 여러분 생각해 보세요. 고레스 왕이 에스라한테 무슨 뭐 집중 교육을 받고 집중 훈련을 받았겠습니까? 그렇지 않아요. Разве этот царь получил от Эзры какое-то обучение? Это не так. 근데 이 다니엘에게 그렇게 훈련을 받지 않았을 겁니다. 근데 이 에스라서 1장 3절에 보면 고레스가 이런 고백을 한다니까요. Но он не получил от Даниила какие-то обучения, но он смог исповедоваться так. 이스라엘의 하나님은 참 신이라. Он сказал, что благословен Бог. 너희 중에 그의 백성 된 자는 다 유다 예루살렘으로 돌아가서 이스라엘의 하나님 여호와께 성전을 건축하라. 그는 예루살렘에 계신 하나님이시니라. И он, получается, дал такой приказ, чтобы построить храм. 고레스 왕이 이렇게 고백할 거라고 누가 상상이나 했겠어요? И кто же мог подумать то, что царь Каир мог сказать так? 근데 분명히 다니엘이 복음의 씨앗을 뿌린 거죠. Но Даниил, он, получается, вначале посеял семя. 그러니까 그 이방 왕 고레스가 그 빛 있는 대로 온 거예요. И поэтому этот странник царь, он пришел на место, где был свет. 여러분 복음을 증거하시길 주님 축원합니다. И меня Господа желаю, чтобы вы всегда проповедовали об Евангелии. 상상할 수 없는 결과들이 일어날 것입니다. И к вам будут приходить те заключения, ответы, которые вы даже подумать не можете. 그러면서 이사야 60장 4절 이런 말씀이 있어요. И даже от Исаия 64 говорится 내 так. 아들들은 먼 곳에서 오겠고 내 딸들은 안기어 올 것이다. Говорится, сыновья твои издалека идут, и дочерей твоих на руках несут. 후대들이 살아난다는 겁니다. Говорится, что наше поколение, они оживят. 여러분 자녀를 어떻게 키울까 고민이 많습니까? У вас много переживаний, как мне нужно расти моего ребенка. 이런 방법 저런 방법 생각이 많을 겁니다. У вас, наверное, в мысли очень много способов. 여러분이 복음 누리고 복음 전하면 그 역사로 인해 자녀들의 삶은 회복되게 돼 있어요. И если вы будете слушать Божье Слово и будете передавать своим детям, то действия будут на ваших детях. 여러분 정말 성경을 여러분이 잘 보시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы хорошо посмотрели на Библию, 거기에 모든 답이 다 있어요. потому что в нем есть ответ. 그러면서 60장 5절에 이런 말씀을 И 합니다. в 5 стихе говорится так. 바다의 부가 내게 돌아오며 이방 나라의 재물이 내게로 올 것이다. Говорится, потому что богатство моря обратятся к тебе, достояние народов придет к тебе. 세상의 모든 경제, 세상의 물질들이 하나님의 뜻을 위하여 쓰여지는 곳에 모여들게 될 것이다. Потому что все финансы придут к тебе ради Божьего замысла. 여러분 경제 축복은요 제일 마지막에 옵니다. Благословение экономики света приходит в самом конце. 이유가 있어요. Есть причина.
내가 영적으로 준비 안 됐는데 물질부터 오면요 사람이 변질돼요. Если я еще духовно не подготовлен, но ко мне приходят финансы, человек поменяется сразу. 경제 어려울 때는 그렇게 겸손하고 하던 사람이 돈 좀 생기면 이상해집니다 사람. Если человек, который внезапно появляются деньги, он становится странным 그래서 человеком. 하나님이 아시고 경제는 제일 나중에 И поэтому Бог знает об этом, и Он в самом конце дает 영적 финансовое 상태 благословение. 다 준비된 다음에 После того, как у него подготовлено 그 전에 духовное 오는 건 состояние. 그게 독이 되기 때문에 안 줘요. А до этого почему Бог не дает? Потому что для него это становится ядом. 왜 나에게는 아직 경제문이 안 열릴까? 그러면 여러분 생각해 보셔야 돼요. Если вы думаете, почему же у меня нет благословения финансов, вы должны подумать. 하나님이 안 주는 게 아니라 하나님이 못 줘요. Не потому что Бог не дает, потому что Он не сможет сейчас дать. 준비가 돼 있어야 돼요. Вы должны подготовиться. 의외로 물질은요 굉장히 이게 그 무슨 독사과처럼 이게 유혹적입니다. Материальные вещи, что деньги, они как искушение, как яд. 그래서 여러분이 복음 전하는 전도자의 인생으로 결단하길 바랍니다. Я желаю, чтобы вы спасали такое заключение, жить жизнью благовестника. 그러면서 60장 22절 이런 말씀이 있어요. И также последнему, в 22 стихе 그 говорится так. 작은 자가 천을 이룰 것이요 그 약한 자가 강국을 이룰 것이니 때가 되면 나 여호와가 속히 이루리라. Говорится, от малого произойдет 1000, и от самого слабого сильный народ. Я, Господь, ускорил совершить это в свое время. 아무리 작아도 상관없다는 거예요. Нету разницы, если даже очень маленькие. 아무리 연약해도 상관이 없다는 И 거예요. нету разницы, если немощен. 여호와가 함께하면 작은 자가 천을 이루고 약한 자가 강국을 이룰 수 있다는 거예요. Потому что если Господь вместе со мной, то от малого произойдет 1000, и от самого слабого сильный народ. 우리가 어떻게 237 나라 살리겠습니까? Как мы будем оживотворять 237 стран? 내 힘으로는 불가능해요. Моими силами невозможно. 우리의 능력으로는 불가능합니다. Нашими силами невозможно. 그러나 언약을 잡고 가면 하나님이 하십니다. Но если ухватившись за завет вы будете идти, то Бог будет делать. 여러분 자녀를 잘 보세요. Посмотрите на своего ребенка хорошо. 작아 보이고 연약해 보입니까? Он кажется малым и немощным. 그거는 지금 눈에 보이는 것만 봐서 그래요. Это потому, что вы видите то, что видимо сейчас в глазах. 보이지 않는 하나님의 능력을 믿고 다시 보세요. Попробуйте поверить в Божью эту силу, которая невидима, и посмотреть заново на 그들에게 своего 복음이 ребенка. 들어가면 시대를 바꿀 것입니다. А если в них войдет правильное Евангелие, то они поменяют эпоху. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, мы благодарим Тебя. 오늘 이 자리에 참여한 주의 자녀들에게 세상을 바꾸는 언약을 확인하는 시간 되게 하시니 감사합니다. Благодарю Тебя, что сегодняшние люди, которые пребывают здесь, ухватились за 세상의 завет. 문제를 해결할 오직 그리스도의 언약의 복음을 굳게 붙잡는 날이 되게 И 하옵소서. пусть это станет тем днем, чтобы ухватиться за завет 저 Христа. 우크라이나에서 온 우리 렘넌트들 우리 성도님들에게 성령의 충만함이 임하는 시간 되게 하여 И 주옵소서. пусть это станет временем, чтобы Дух Святой снизошел на детей из Украины и наших прихожан. 눈으로 보여지는 것은 재앙이지만 하나님의 능력을 붙잡고 이것 축복으로 바꾸는 역사가 시작되게 하옵소서. И пусть даже если есть проблемы, но они поменяются на Божье благословение. 우리 렘넌트들이 이 언약 붙잡고 앞으로 정말 러시아권 모두를 살려는 주역이 되도록 축복하여 И 주옵소서. благослови наших детей ремнантов, чтобы они стали теми героями, которые будут оживотворять русскоязычные страны. 우리 사랑하는 렘넌트들도 이 언약 붙잡고 응답받게 하옵소서. И дай, чтобы наши ремнанты хватили за это завет и получали ответ. 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. Аминь.